Я в тени своих мыслей, своих чувств и желаний. Я и есть эта тень. Я тот жуткий кошмар, тот, что носит в себе миллион оправданий, тот, что намного больнее, чем свинцовый удар. Я молчу. Я сегодня немой и бездействий. Я закован в цепях, потому что боюсь. Что за мысли свои без суда и без следствий, просто выйдя из дома, я назад не вернусь. И неважно, кто я и какого я рода. Если я не согласен, то предатель и враг. Все же помню еще, что такое свобода. Но сильнее меня оказался мой страх. Я лишь тень. И когда-то я тоже исчезну. Я бесследно уйду, растворяясь в темноте. И пусть светом души я однажды воскресну. И без страха скажу: я за мир. Нет войны.